Ну вот ты кушаешь. Олег кушает. Иду. Причем так хорошо видно. Будка. Ой. Ой, морковка. Ой. Ну, покомментируй, что ли. Чего? Ну да, тут нечего комментировать. Вот наш Рожик. Рожик, говорю. Да, тут газетка. Тут наше огниво. Тепло. Тут сжигание. Тут отходы сжигаем. Да. Ну, плохие. А тут наш столик. Пожалуйста. Прошу. Кимчок кушать. У нас так каждый день. Надо будет Ване отправить, хоть раз посмеется в больнице. Ты что там делаешь? Что, нашел что-то? О, бамбук. Что нашел? Делись быстро. Еще газ. Все, съемку прерываем. Камеру вырубай.